Александр Воронов никогда не верил в совпадения. Для него существовали только цифры, контракты и жесткая логика. В 35 лет он был генеральным директором международной технологической корпорации, человеком, чье имя внушало уважение и страх. Его жизнь была выстроена по минутам, чувства, под замком, прошлое, под контролем. Но в один дождливый вечер все изменилось. Это была деловая поездка в Санкт-Петербург. Отель, конференция, прием, ничего необычного. Он помнил лишь, что вышел на террасу, чтобы глотнуть воздуха, и увидел ее. Она не старалась привлечь внимание. Простое платье, спокойный взгляд, в котором не было жадного интереса к его статусу. Их разговор начался с пустяков, о дожде, о музыке, о том, как странно иногда сходятся чужие судьбы. Ее звали Анна. Эта ночь была единственной его жизни, когда он позволил себе быть не CEO, а просто мужчиной. Без планов. Без расчетов. Без будущего. Утром она ушла, оставив лишь короткую записку. Иногда лучше помнить мгновение, чем разрушать его ожиданиями. Александр не искал ее. Он был уверен, это был эпизод. Ошибка. Воспоминание. Он ошибался. Дождевое облако 3 года спустя. В тот вечер Александр задержался в офисе. Совет директоров, давление инвесторов, бесконечные отчеты. Он только снял пиджак, когда раздался звонок в дверь его пентхауса. Поздно. Слишком поздно для визитов. Он открыл и замер. На пороге стояли 3 детей. 2 мальчика и девочка. Лет по 5. Одеты аккуратно, слишком аккуратно для детей. У девочки были серьезные глаза, у одного мальчика планшет в руках, у другого папка с документами. «Вы?» «Александр Воронов?» — спросила девочка. «Да», — хрипло ответил он. Мальчик с папкой шагнул вперед и протянул листы. «Мы пришли по делу. Вот результаты теста ДНК. Вы наш отец. Вероятность 99,98%. Третий мальчик добавил совершенно спокойно. Мама сказала, если что-то случится с ней, мы должны найти вас. Она верила, что вы хороший человек. Мир Александра перестал существовать. Правда, от которой некуда бежать. Анна попала в аварию. Она была жива, но в коме. Детей временно собирались отправить в приют, если не найдется родственник. Александр сидел в своем идеально чистом кабинете, а напротив — 3 маленьких людей, которые удивительно напоминали его самого. Логика. Спокойствие. Взрослый взгляд. Он хотел сказать «я не готов». Но вместо этого сказал «Вы можете остаться». Он не понимал, почему. Просто сердце впервые за много лет приняло решение без разума. Жилой дом — новая реальность. Дом, где всегда царила тишина, наполнился шагами, вопросами и утренним смехом. Марк, старший. Логический гений, решавший задачи для старших классов. Лев, молчаливый изобретатель, собирающий дроны из подручных деталей. Мила, девочка с сердцем взрослой женщины и взглядом, который видел людей насквозь. «Ты грустный», — сказала она однажды Александру. «Но ты неплохой». Эти слова ранили сильнее любого обвинения. Цветок сакуры — возвращение Анны. Через 2 месяца Анна очнулась. Когда Александр вошел в палату, она побледнела. «Я не хотела», — прошептала она. «Я справлялась сама». Они ни в чем не нуждались. «Ты лишила меня 3 лет», — тихо ответил он. «Но дала мне жизнь, о которой я не знал». Анна плакала. Впервые за долгое время, не от боли, а от облегчения. Красное сердце — 2-й шанс. Он не обещал сказку. Она не просила жертвы. Они учились быть семьей шаг за шагом. Ошибаясь, ссорясь, прощая.
Совет директоров был в шоке. Пресса в восторге. Александр впервые счастлив. Однажды вечером Мила спросила: «Папа, ты теперь с нами навсегда?» Он опустился перед ней на колени. «Если вы позволите. Я бы хотел быть». Анна улыбнулась сквозь слезы. Иногда одна ночь — не ошибка. Иногда она — начало судьбы.